даешь согласие на добровольное интервью? Да. Хорошо. А, хорошо, тогда представься и расскажи, как тебя зовут, расскажи свою историю, как ты попал на войну с Украиной. Я Крайнев Максим Владимирович, 89 -го года рождения. Попал сюда по мобилизации. Вызвали повестку военкомат для уточнения данных. Вот в этот же день Вручили повестку с вещами. Вот. Сначала был призван в части в Жуково, в Курской области. Ты сам оттуда? Да, я с Курска. Вот. Потом как бы проходили обучение. Вот. Потом перевели в старый оскол. Там тоже мы стояли вот, в здании. Вот, потом под Белгородскую область перевезли. Вот, с Белогородской области уже погрузили нас на эшелон и отправили всем батальонам на границу Ростовской области. Там были переформированы. Вот разформирован батальон полностью, часть попала в Донецкую республику, часть в Луганскую республику. Вот. Нас перевели в Луганскую республику. Никто не знает, как. Ни документов, ничего наших не было. Вот. Когда это было? Это было мобилизировали тебя когда 22 октября 2022 года а ты уже здесь э, нормально и mm -hmm. что много людей было в военкомате вместе с тобой которые пришли также в данные обновления? нет там с маленькими партиями собрали как бы там часть белгородская часть курской часть с воронежской области и сформировали один батальон какая у тебя была специальность стрелок санитар а по факту ты кем был вот этот, весь этот год с лишним? Ну, получается, когда проходил срочную службу, я был медиком. Потом мне присвоили должность э э э наводчика. Не, неизвестно чего. Вот. Потом поменяли должность на механика водителя. БМП-2. Потом снова изменили на стрелок, сап... ой, стрелок сапер. Потом со стрелка на сапера сказали, что я уже водитель. Вот, и в итоге я стал штурмовой роте механиком, ой, штурмовой роте водителем. Ну а в итоге отправили потом на штурм как водителя. Жена есть у тебя дети? Да, у меня жена и четверо детей. Ничего себе. А что жена сказала на то, что ты пошел, потому что очевидно же было, что отправят на войну. Ну жена была против. Мы чуть-чуть не успели с документами по оформлению сына, вот чтобы я пользовался, чтобы меня не призвали. Просто мы как бы расписались в августе и не успели оформить документы. Вот, поэтому меня призвали. Обращались разные инстанции, но уже сказали, что уже поздно. Никто этим заниматься уже не будет. Ты ведь мог не идти из-за того, что у тебя четверо детей, как многодетный отец, правда? А -а -а. Ну, это я потом уже узнал, что это является как бы фактом, то, что даже если он не оформленный, ну, супругин ребенок на меня, я уже мог отказаться от этого. Но никто в известность это не поставил. Сказали, что вас никуда не пошлют, вы в теробороне, будете здесь вот на месте где-то сидеть, там где-то вот, вас никуда никто не пошлет. И при, туда придешь и все оформишь. Но получилось совсем наоборот. А что обещали по вознаграждению денежному? Ну, денежное вознаграждение обещали, что зарплата будет там, ну вот как, сказали, что мобилизованные и контрактники будут приравнены к одному там, 195 тысяч рублей. То есть ты думал сидеть в Курской области, ну, у себя там где-то по месту за 195 тысяч рублей, так? Да? Нет, я, мне как бы и этого не нужно было. Я просто хочу быть с семьей. С, с детьми, с женой, с родителями. Мне не нужны эти деньги. Я говорил, говорю, заберите свои деньги, мне просто верните меня домой мне не нужна ваша зарплата. Мы так, нам хватало, мы как бы потихоньку жили, совсем справлялись. Кем ты до этого работал? Кем в мирной жизни был? Водителем. Сколько получает водитель? Ну, я ездил на бетоносмесители где-то в районе 80-90 у меня получалось в месяц. Ну, плюс подработки, как бы, по возможности можно было подработать. Это хорошие деньги для курской области. Ну я считаю это нормальные деньги, тем более когда выпадала какая-то шабашка где-то я мог подработать там дополнительный доход в семью. Сколько ты находишься в этой полосе? То есть вот я так понимаю, что ты где-то был в районе НПЗ, да? Да. Вот. И сколько ты здесь находишься? Вот получается с 23 -го года с марта месяца. То есть тебя фактически через месяц сразу отправили на штурм. Вот, мы сначала были с это в, Старос... в старом в Староскол, потом Белгородская область. Вот. И в марте 23-го нас привезли сюда на полигон. На полигоне мы пробыли 10 дней. Вот, и нас про... сразу же, можно сказать, привезли и отправили на позиции. На полигоне чему обучали? Ну как там двойками, елками передвигаться и стрельбище, больше такого ничего, как бы сверхъестественного. Штурмы не готовили просто? Нет, окупили? нет, нет, нет. А, Про... да. Просто как себя вести в таких ситуациях. А когда вам ставили задачу штурмовать, что вам нужно было делать, как вам доносили задачу командира? Ну, такого прямо именно конкретно у нас задачи не было. Нам, как говорили, нужно зайти туда, вот, там... Закрепиться, там никого нет, нужно зайти туда, там закрепиться и просто как бы удерживать позицию. Все. Вот такая была поставлена задача. Ты верил в это, что говоришь? Я сомневался, как бы, но у нас просто нам не давали другого выхода. Если ты отказываешься, то на тебя происходило давление. Сказали, говорили, что ты пойдешь в шторма и еще самую страшную жопу. Как относятся ваши командиры к что еще раз? А ваши же командиры, как относятся? У тебя командир был кто? Русский или какой-то местный из так называемых ЛДНР? Ну, они, получается, менялись. Кто-то одно время был русский, другой, получается, из ЛНР. Как бы иногда было нормальное отношение, а иногда просто по-свински. И в чем проявлялось это по-свински? Ну потому что никого не интересовали твои трудности, твои вопросы. К командиру подходишь там с каким-то своим личным вопросом, и тебя просто отшивают не до тебя сейчас какие-то там документы или что-то. Никто на себя ответственность эту не брал, никто ничем даже не в, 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 в твою ситуацию не входил. Всем было абсолютно все равно, им нужно выполнить их задачу и все. Как у вас было с отпусками, с больничными? Первый раз я пошел в отпуск через восемь через месяцев пребывания здесь. И то нас не хотели отпускать, потому что боялись, что мы сбежим. Вот те, кто мобилизованы из России. Смотри, ты сказал, что мобилизировали тебя в 22-м году в октябре. Но да. Сюда ты только в марте 23-го. Да. Сколько времени вы провели на полигоне? Что mm -hmm. вы там вообще делали? И потом после полигона, я так понимаю, вы три месяца просто сидели в, да. в Сам разным, правильно? Да, да, да. Почему? Ну на полигоне мы ничего как бы, ну как, побегали, попрыгали, там, постреляли по, по мишеням. Все, нам показали, как типа двигаться. Там эти двойки, елки и все как бы. А расскажи, как попал в плен. То есть вот именно непосредственно момент э, от и до ситуации от начала штурма и вот до сегодняшнего момента начался штурм. нам показали до какой точки нужно дойти сказали что там никого нет вот там нужно было занять и удерживать эту позицию вот но получилось совсем наоборот там оказались люди вот был мы в три человека зашли туда был взрыв гранат. Я сказал, что ну непосредственно перед этим в этот день мне сказали, что я командир этой штурмовой группы, хотя я даже не знал ни людей, кто входит в состав этой группы. Вот. Мы начали отходить назад. Вот. Потом был сброс этих человек. Я не уверен, что сразу их за а может быть, за трехсотило они упали. Вот, я чуть-чуть дальше отбежал, меня подбил дрон Камикадзе, я тоже упал. Чуть-чуть отполз, вот, спрятался там под, под бревнами. Вот. Потом, когда они чуть-чуть улетели, я забился в сгоревший блиндаж и сидел там. С 25 числа, получается, почти неделю до вчерашнего дня. Ты сидел блин, даже без безвылазно, ты не пытался найти воду? Нет. Потому что было очень страшно. Какие мысли были все эту неделю? Разные. Например? Я боялся остаться там, и что меня никто не найдет, и даже семья не знать не будет, где я и что я. Потому что такие случаи, что просто пишут, что без вести пропавшие, и все, никто никого не достает, никто ничем не занимается. Вопросов у тебя это не вызывало? Нет. Чем заканчивались предыдущие штурмы? Я это видел своими глазами. И у вас никто, скажем так, против не был того, что посылают по факту. Нет, были все против, но было. В любом случае, вы туда все пойдете только или вы сейчас туда пойдете, или вы поедете туда на технике, типа вас закроют туда, как в банке, и все, и повезут. Ты получил ранение какое-то? Да. Расскажи про ранение. 25 числа я получил ранение в обе ноги, левую руку. И вчера я тоже получил вот в правую ногу ранение. Тебе первую медицинскую помощь оказали? Да, как ты понял, что тебя хотят взять в плен, куда, куда тебе нужно идти, что вообще происходит? Я просто, когда начались сбросы, я, ну, психика не выдержала моя. Я просто лег, поднял руки вверх и все. Я, я не хотел умирать. Я хочу к жене, к детям, я хочу увидеть сына, которому 10 месяцев, я его видел всего два раза. Как тебя брали в плен? Мне прислали, ну, сбросили бумажку с дрона, сказали следовать за ним. Вот. Потом меня уже подобрали ребята. Бумажка на чем была промотана? На бутылке с водой. Ты выпил воду? Да. Вот скажи, ты родился, не знаю, жил, жил в Курске, да, Курская область, это же не так далеко отсюда. Что ты вообще знал про Украину? Ты бывал раньше в Украине? Я как бы глубоко не вдавался. Я знал, что как бы идут какой-то конфликт там, что какие-то разногласия, но чтобы стремительно идти куда-то воевать против кого-то, у меня никогда в жизни такого не было. Я даже, ну, как по своей жизни, я дома ни кошку, ни собаку ударить не могу. Не говоря, уж, что стрелять в живого человека. Я старался к этому не прикасаться, к оружию. Если такая была возможность, я старался как-то от этого спетлять. Чтобы только не стрелять, даже в сторону, где, возможно, есть люди. Ты понимаешь, что по факту, да, вот ты сейчас в плену. И твое счастье, что ты не погиб, но по факту ты оккупант. Ну, получается так. как ты считаешь, для чего нужна эта война? Я не буду говорить российской власти, потому что очевидно, что война нужна не только российской власти, а и россиянам, потому что у тебя же много побратимов, правда? Эти... Я, я не знаю вообще, к чему это ведет и для чего это делается, для чего стравливаются люди, которые раньше всю жизнь были как бы, ну, ездили, даже вот Харьков, там, Курск, Белгород, как бы ездили друг к другу и там и знакомых очень много, и родственников. Между собой общались хорошо. Я не знаю, почему так это все произошло и что стало с людьми. Я понимаю, что просто с одной стороны говорят одно, а с другой стороны говорят другое. Что говорят с вашей стороны? Ну как это обусловлено, почему это, то есть чем вам это объясняют, почему? Ну, нам это объяснялось, что как бы э, все это идет к тому, то, что как бы Соединенные Штаты подталкивают Украину, э, чтобы ну, как, разрушить целостность э, России, что как бы поставить свое вооружение там как-то на границах, что ну, как бы это нам не нужно, что угрожает безопасности всем. А. Угу. У России есть граница с Соединенными Штатами? Нет. Ну как это? А через Берингов пролив? Есть. Это не угрожает безопасности России? Со стороны, с восточной стороны. Знаешь, там через Берингов пролив 86 километров. А там вот граница с Соединенными Штатами. Как думаешь? Э -э Стоит ли там какое-то вооружение и угрожает ли это безопасности, раз уж Я не знаю, честное слово. Я в географии как бы... Никогда не вдавался. Я жил просто своей жизнью, чтобы обеспечивать работать, жену, обеспечивать семью, детей. И как бы я в другие там никогда не интересовался политикой, где что-то происходит. Я жил вот в, своей, в своем маленьком мире. Как думаешь, стоит ли в таком случае интересоваться политикой? Возможно, результат был бы совершенно иной, ты бы не оказался здесь. Возможно, как бы ну не столько глубоко, но как бы все равно частично нужно было касаться, как бы все это понимать, рассуждать. А, хорошо, если там вам рассказывают Америка к чему-то там кого-то подталкивает, смотри, а, то ну вот так вот просто, да, кто на кого напал? То есть Украина вошла вторглась на территорию России. Я даже сейчас говорю не за 22 год, а за 14 Или может быть, наоборот, может, у тебя есть какие-то свои мысли на это счет? Я слышал, что вроде бы, ну как <клёх> Российская Федерация вела свои войска уже в 2022 году, какая-то специальная военная операция. И чем она. В чем она заключалась? Я тоже не могу ответить на этот вопрос. Я слышал, что в 14 ну было свержение власти там или что-то. Ну, как бы в самой Украине. И все как бы. Ну, прошло это и все затихло опять. Я тебе даже больше скажу. У нас даже после э, революции достоинства выборы прошли, где выбрали президента. Ты видел, что даже не с 2014 -го года, с 2022 -го года э, российская армия сделала с украинскими городами. Например, с таким городом, как Мариуполь. Нет, Мариуполь я не видел. Ну так, я частич, частично города видел, короче, какие они разрушенные, в каком они состоянии. Какие города видел? Вот такие вот разрушенные, которые впечатление на тебя произвели. Ну, как вот, север Донецк, там как бы много зданий разрушенных. В Бахмуте был? Нет, там не был. север Донецк, я думаю, хороший пример. Вот и как ты думаешь? Это страшно. После такого ты считаешь, что Путин военный преступник? Я прямо как-то однозначно не могу сказать, что да, он там преступник. И, ну, наверное, они какую-то преследуют свою цель какая-то у них. Только я не могу понять, какую, что, кто чего хочет добиться. Просто разделение власти, кто сильнее или, ну, страдают-то мирные жители, обычные люди. Я считаю, что нужны какие-то переговоры, какие-то урегулирования, как-то договориться о чем-то, прийти к общему мнению, знаменателю. Это Какой может быть общий знаменатель. Смотри, российские войска. Ну, вот как ты себе это представляешь, интересно. Вот российские войска на территории Украины. Я сейчас говорю и за Крым, и за Донецк, и Луганск. Это, это территория Украины. А российские войска там присутствуют с 2014 года. И какой, ну, по-твоему, может быть общий знаменатель? То есть они туда просто пришли, и они там просто есть. Ну, на тот момент украинская армия в 2014 году еще была не та, что сейчас, правильно? Да. И они смогли оккупировать какую-то часть территории Украины. И вот ну, как, какой выход? Как договариваться? То есть, что должны сделать? Что Россия должна сделать со своей стороны? Возможно, ты считаешь, что Украина что-то должна сделать? Я думаю, что должны как-то договориться, кто-то кому-то должен уступить и прийти, чтобы не было вот этого кровопролития, чтобы не страдали обычные люди, дети, старики. Это же страдают обычные люди, даже не военнослужащие, а обычные люди, которых вот так вот призвали по мобилизации, которых заставляют, там, собирают на улице и отправляют на... Просто на войну убивать людей. Я не знаю, не понимаю, зачем это все. Я скажу, если есть такая возможность выбирать между умереть и остаться жить, лучше жить. Потому что это очень страшно. Когда тем более ты видишь своих, ну как, даже не друзей, а просто сослужиться, как бы даже недолго ты их видишь, чуть-чуть пообщался с ними, это очень страшно смотреть, когда они умирают. А тем, кто еще не пошел на войну? Я советую сюда не ходить. Смотри, последний вопрос. Много трупов в траншеях? Много. Сколько? Очень много. Даже сосчитать, наверное, тяжело как-то считать это. Не просто где по два, где по три, где по одному, как бы на разном расстоянии. Это очень страшно.